Я знаю семью, которая просто они уничтожили паспорта, и немецкий паспорт, и российский паспорт. И все. Они живут без паспорта, без прав, они не получают, дети не учатся, они живут в каком-то домике там заброшенном. Они тоже, как бы, знаете, говорят, и здесь мы не нашли то, чего искали. И назад возвращаться смысла нет. Все очень тяжело и еле. Вот что, мы выживаем, все, ничего нет, почты нет, магазина нет, света нет, никому мы не нужны, никто на нас не обращает внимания. И такие каналы есть, они специализируются по этой теме. И знаете, мне показалось, что у этих всех людей, у большинства, есть некие завышенные ожидания. Вот теперь я красивый. Всем привет, друзья! Вы на канале «Жить в России». С вами Влад. Для тех, кто не знает, кто я такой, посмотрите старые ролики. Я в каждом ролике снова и снова повторяю, кто мы такие, откуда я взялся на ютубе. Кстати, мы есть еще на рутубе и в телеграм. Рутуб, там, конечно, народа мало, просмотры маленькие. Ну, для тех, кто не может войти в YouTube, я записываю эти видео, заливаю эти видео на рутубе. Вот, друзья, значит, я просматривал тут как-то на днях TikTok, дети мне сделали, посмотрел, и вы знаете что интересно, очень много роликов попадается, которые записаны нашими соотечественниками, проживающими за рубежом, соотечественники, которые собираются переехать в Россию. Так, немножко, наверное, камеру вот так, чуточку накладываю, вот, мне кажется, так лучше. Вот. Очень много роликов от людей, которые собираются переехать в Россию, из Германии в частности. И вы знаете, просматривая один ролик, допустим, ты смотришь ролик, ставишь там сердечко, тебе понравился этот ролик, понравился этот контент, вот даже без подписки, все равно тебе потом в рекомендациях автоматически он просто подбирает. Там настолько мощно это все в плане подборки работает, то есть сразу ты поставил лайк, где-то поставил сердечко, и тебе сразу же следующим роликом фактически уже тот же самый или подобный материал подкидывается. И что интересно, достаточно много людей, желающих переехать из Германии в Россию. Ну, не только из Германии, там и из Франции тоже есть желающие, и вообще из дальнего зарубежья. Вот. Кстати, был один человек, который из Казахстана переехал, он вернулся назад в Казахстан. Я спросил, почему, и он пока не ответил. Ну, то есть, естественно, есть, как ехали в Германию, и еще, может быть, сейчас едут, так есть и обратный поток. Вот. То же самое, наверное, есть те, кто едет из Казахстана в Россию и из России возвращается. То есть это все это такое, это наша жизнь такая, да. Так вот, мне что показалось интересным, друзья, что очень много желающих из Германии сегодня переехать в Россию. И мысль, на которую мне хотелось бы сегодня указать, мне кажется, что у многих людей, вот они высказываются, там им пишут комментарии, как всегда, негативные. Вот, они отвечают на эти комментарии, естественно, тем самым делая себе контент. Ну, не знаю, это может быть борьба с ветряными мельницами своеобразная такая, все время вот это без конца, вы кому-то что-то объяснять. Вот, это немножко сложно, наверное, все-таки. Но, тем не менее, эти люди, эти блогеры, они отвечают на вопросы противников и тех, кто просто искренне не может понять их. Они пытаются объяснить им какие-то свои мотивы, по которым они собираются уехать. Кстати, вот кушайте витаминки. Сейчас весной очень полезно. Я периодически так раз витаминочку. Очень сближает. Ой, классно. Вот, и знаете, мне показалось, что у этих всех людей, у большинства, есть некие завышенные ожидания. Завышенные ожидания по отношению к России. Я понимаю, откуда это. И такое состояние, оно бывает, знаете, когда тебе очень сложно, тяжело, плохо, трудно, то
наверное, наш мозг так устроен, не знаю, душа наша русская так устроена, что она просто говорит тебе, где-то есть место прекрасное, вот в отличие от этого есть место прекрасное, чудесное. Наверное, частично это связано с тем, что все мы утратили рай, и вот каждый человек, он по-своему тоскует по этому раю, которого нет на земле уже давным-давно. Человек ищет вот это идеальное условие, идеального мужа, идеальную жену, идеальных детей, идеальную ситуацию, идеальную зарплату, жизнь прям идеальная, чтобы все везде, все осуществлялось и получалось. И понятно, что и когда какой-то там праздник, и люди так себя, так друг друга и поздравляют, вот желаю тебе, и там то, на Новый год сколько пожеланий, у кого-нибудь сбылось? Хорошо, если сбылось, но, конечно же, мы желаем, потому что показываем тем самым, что мы человека любим, у нас к этому человеку добрые отношения и действительно добрые пожелания, это неплохо. Но я по факту, как бы, если так реально смотреть на вещи, то часто наши желания не совпадают с нашими возможностями. Помните? Мой прадед говорит, имею желание купить дом, но не имею возможности. Имею возможность купить козу, но не имею желания. Да. Так выпьем за то, чтобы наши желания всегда совпадали с нашими возможностями. Завышенные ожидания. Я думаю, что каждый, кто приедет в любую страну, в том числе в Россию, может отчасти получить меньше, давайте начнем с этого, меньше того, чего он ожидал. Я не знаю, каждый ждет чего-то своего. Если бы, наверное, можно было бы сделать некий опрос, было бы очень интересно, чего вы ждете. Кстати, вот если кто-то будет смотреть с канала «Путь домой» это видео, то сделайте у себя такой опрос. Было бы интересно почитать, чего вы ожидаете вообще от жизни в России и от этого самого переезда. Было бы очень интересно, потому что, я говорю, реально у многих людей несколько завышенные ожидания. И в некоторых вещах вам придется разочароваться, как и любой переезд в любую страну. Вот об этом мне хотелось бы поговорить. Была у нас знакомая семья переселенцев, которые во время коронавируса переезжали сюда, в Россию, и они уезжали от короны. Я уже слышал такое выражение, такое мнение, что нужно не от чего-то уезжать, а ехать к чему-то. Тогда будет правильно. Эта семья, они уезжали от коронавируса, уезжали от того безумного сумасшедшего состояния, которое там творилось. Они решили уехать в Россию. Я специально не называю никаких имен, ничего не говорю. Вот. Но я думаю, что, наверное, уехав от тех проблем, они, опять же, по своему мировоззрению, а мировоззрение у них такое своеобразное, то есть они верят в, как же это называется, там предки, род, наш род, что-то там, они там рядом с нами, они нас там поддерживают, и вот, такая вот тема там, короче, там не о Боге, а именно о том, что предки, они как-то там земля, что-то там. Я вот, не вникаю в это. И они очень остро реагируют на процессы глобализации. И, ребята, вот если вы хотите от той глобализации, от тех процессов, которые в Европе, сбежать в Россию, то это будет переселение умзонс, как немцы говорят, да, то есть оно впустую будет. Почему? Потому что те же самые процессы глобализации, которые проходят сейчас в той же Германии, не знаю, там в других странах, они у нас также идут. Вот. И мир идет к единому стандарту, к единому новому мировому порядку, потому что все об этом говорят, все президенты об этом говорят. И идем все мы всеми странами к этому семимильными шагами.
Вот, поэтому процессы глобализации, если вы от них хотите уехать, если вы думаете, что приехав в Россию, вы снова будете платить там счета ЖКХ по квитанции на кассе, заполнив квитанцию и отдав кассирше наличными деньги, и чтобы она вот так все оплатила, там пробила там через кассовый аппарат и вам отдала сдачу, и вы в кошелек положили, то такого не будет. То есть Россия это уже не СССР, а в каком-то плане Россия развивается в этих направлениях больше, дальше и быстрее. Поэтому если вы ищете или хотите сбежать от глобализации, от цифрового евро, который вводится в этом году в Германии, то у нас тоже планируется цифровой рубль, введение его уже в этом году, в сентябре, если не ошибаюсь. Как бы вот если вот это ваша конкретная цель, то шило на мыло, в принципе, вы менять не стоит, да. Я надеюсь, люди отдают себе, желающие приехать в Россию, отдают себе отчет, что высоких зарплат, скажем, зарплаты выше, чем вы получаете в Европе, ее здесь не будет. Понятно, что вы также в Европе и счета большие платите. У нас таких счетов нет, у нас и зарплаты ниже. То есть, в принципе, уровень жизни, он, наверное, что там, что здесь, он в каком-то плане одинаковый. Может быть, в плане, в некоторых, опять же, взять местах, отдельные места. Да, мы сейчас можем взять самое плохое там в Германии, сравнить с самым лучшим в России и сказать, вот, что там, смотрите, как у нас лучше. Или наоборот, взять самое хорошее в Германии и какую-нибудь полуживую деревню. Есть такие, к сожалению, где бабушки, там пару семей, может там дачники живут. Показать. Есть такие каналы, кстати, на этом специализируются, выбирают плохие места и говорят, ой, ой, все, еще деньжат подкинут. Люди плачутся, и все плохое, там, и все очень тяжело, и еле. Вот что ж, мы выживаем, все, ничего нет, почты нет, магазина нет, света нет, никому мы не нужны, никто на нас не обращает внимания. И такие каналы есть, они специализируются по этой теме и снимают специально такие ролики. Можно это, да, также показать с этой стороны. Но я сейчас хочу, чтобы вы посмотрели просто на вещи реально. Просто посмотрели вот своими, скажем, включите аналитический, как он называется, аналитическое мышление, аналитическое мышление. Если его нет или оно слабо работает, его нужно развивать. Сегодня в нашем мире просто очень нужно сильно развивать. От этого жить будет вам, конечно, тяжелее, но вы, по крайней мере, будете понимать, что вообще в мире происходит, и к чему это все, и для чего задумано, и так далее. То есть, когда-то в 2000 году мне попался в руки журнал. Журнал, значит, был христианский, кто-то мне дал почитать. Сейчас этот журнал не выходит, эта миссия, она существовала на пожертвование, она разорилась. В общем, журнал назывался «Евангельская вера». Вот, и там такая вот синенькая обложка такая, и там был нарисован Иисус с учениками, шел через поле и пшеница, и вот они там срывают колосья. Знаете картину, наверное, эту? Вот, и просто написано «Евангельская вера». Значит, там интересные были разборы интересных вещей. Я помню, как я почитал о том, по-моему, это была вырезка из книги Джона Коллимана. Это был бывший британский разведчик, который написал книгу «Комитет 300». Если вы ее читали, то как бы хорошо, значит, вы поймете, о чем я. Если не читали, то можете найти ее в интернете, наверное, почитать. То есть эта книга была написана бывшим британским разведчиком, который понял, что в мире, во всем мире, над всеми государствами есть некое правительство, которое управляет всеми государствами. И он писал это искренне. Он написал эту книгу, и, по-моему, после этого его не стало. Я могу ошибаться. Джон Тодд, точно, который написал тоже о выходе из масонства, то есть он написал книгу, рассказал, что там происходит. Он пропал без вести. Вот. То есть просто, знаете, помните, киножурнал «Хочу все знать». Мне интересна была эта тема, я ее читал, мне было интересно, что же там действительно какие-то теневое правительство, какие-то там, знаете, раньше это называли теория заговора. Вот.
После того, как сейчас вот на острове Эпштейна вот это все списки обнародовались, уже никто не говорит, что это теория. Уже все понимают, что есть определенный мировой заговор с определенными целями по разрушению стран, по установлению своего там, мирового порядка. И есть моменты, где продвигается тема более активно и более успешно. Есть страны, в которых продвигается более медленно. Вот, поэтому это такое длинное вступление, просто чтобы вы знали вообще, о чем я говорю и на какую тему. Каждый из вас может рассчитывать, что проживет более 200 лет, ведя продуктивную жизнь на благо коммуны. Кроме того, имплантант регулирует рождаемость. Только по воле вождя вы сможете производить потомство. Это плата вождю за данную вам свободу. Те, чья старая работа больше не понадобится, получат новое назначение на благо коммуны. Информацию о том, как выполнять новую работу, вы получите по своему имплантанту. Поэтому, почитав эту книгу когда-то в 2000 году, не книгу, а вырезку вообще, что готовится для этого мира, там интересные были, самые интересные, наверное, мысли, я саму книгу эту не читал, самые интересные мысли, в каком направлении будет вестись эта работа. Ну, прочитал, полуфантастический такой заговор, все это, ну, знаете, с 2000 года я просто наблюдаю, как это все работает. Я вижу, как мы все эти 25-26 год уже, мы двигаемся всей Землей, всей планетой в этом направлении. Например, вы помните семью Лыковых, которые когда-то вот, перед войной еще ушли в лес всем семейством, запаслись там, они определенным там, количеством семян и картошки. В общем, выращивали все это, жили в лесу, построили себе дом, жили и не знали, что была война. И все для них прошло тихо, мирно, спокойно. Наверное, вы знаете эту историю, нет смысла сейчас ее пересказывать, но я к тому, что люди всегда, знаете, были чуткими вот к этим всем вещам. И если тогда испугались паспортов, то сегодня вот эта система, которая, скажем, уже называется цифровой рубль, кто-то ее испугается, да. Я знаю семью, которая просто они уничтожили паспорта, и немецкий паспорт, и российский паспорт, и все. Они живут без паспорта, просто они без прав, они получают, дети не учатся, они живут в каком-то домике там заброшенном. То есть вот есть такие люди, которые, ну как бы так вот воспринимают это. Я не знаю, кто чего ищет. То есть я не думаю, что много людей хотят жить вот именно вот в таком плане, в таком направлении, в таких условиях, да. Я думаю, что большинство хочет приехать нормально, легализоваться, получить себе гражданство, жить с паспортом жить, да, жить, работать, там, трудиться где-то, да, строить дом, какое-то хозяйство, все. То есть люди хотят обычно нормальной жизни, такой среднестатистической, да. И при всем при том, у некоторых завышенные прям ожидания. То есть, как я уже сказал, зарплата там, да, сбежать от цифровизации, может быть, уйти от какой-то системы или от каких-то законов определенных. Я хочу вам сказать, что в любой стране вы, вам придется жить по законам страны. Вы приедете и будут определенные законы. Допустим, мне как-то писала семья одна, которые приехали из Австрии, написали мне, уже давненько это было, я помню, что из Австрии. Это не те, у которых пожар, а другая семья. Мне написали и говорят, как вы относитесь к процессам глобализации и к тому, что сегодня вот эта вся электронная школа, электронный дневник, вот эти все какие-то там тесты с вопросами и вот все такое. То есть как вы к этому относитесь? Я говорю, мы с Божьей помощью, мы просто, Бог мудрости дает, мы заполняем все и живем с этим. То есть мы живем с этим, да. Конечно, хотелось бы, может быть, да, мне, советскому человеку, мне, может быть, хотелось бы, чтобы просто у меня был дневник бумажный, там, 5, 4, лучше 5, 4, пусть 2 не будет. Мне, конечно, бы это хотелось, но сегодня уже время не то, это уже не СССР. Можно петь песни «Хочу назад в СССР». Хочу назад в СССР, где наше детство золотое. Хочу назад в СССР, где я душой и сердцем молод. Но только и петь. В СССР не будет.
вообще его не будет. Поэтому, если вы хотите СССР, и вы вспоминаете свое детство, детство в деревне где-то, да, которое вот просто там ностальгия такая, ты смотришь там ролики, все там коровка, подсолнухи, петушки кукарекают, курочки бегают, там речка, ручеек бежит, колодец, как хорошо там. Здравствуйте, друзья. В эфире «Понимаете». Знаете, что этого не будет. Да, вы можете переехать в деревню, у вас будет корова, у вас будет колодец, у вас будет все это как бы будет, но СССР не будет. Нет детства уже, нет того, что у вас в памяти когда-то осталось, вот это самое драгоценное. Где-то есть город, в котором тепло. Вы приедете, здесь реально другая будет жизнь. Сейчас о том, какая она будет. Частично я уже упомянул, что процессы глобализации, вот, включая искусственный интеллект, всего этого технического направления, в котором сегодня идут все страны, включая наши, мы не отстаем. Компания Xpeng Robotics представила новое поколение гуманоидных роботов, но публика не поверила, подумала, что это человек в костюме, и инженеры пошли на интересный шаг. На сцене была разрезана ткань на ноге робота, и видно сервоприводы, кабели, металлическая рама. А в чем-то мы, наверное, и впереди этого всего. И кто-то этому радуется, кто-то этого боится. Да, христиане знают, к чему это все вообще, для чего это, и знают, как говорит Библия об этих процессах. То есть каждый имеет свое какое-то понимание. Вы приедете в Россию, привезете семью, машину, купите дом, может быть, квартиру кто-то купит. Вот. У всех, опять же, по-разному. Первое время летал. Меня немножко тут затрудняло тогда, в нашем 2011 году, сложность в оформлении бумаг. Это нам надо было ехать 160 километров в Калининград, чтобы все это оформлять. Это все надо было записываться. Мы ночью в машине иногда ночевали, чтобы днем в 2 часа быть первыми в очереди. Списки, всю ночь контролировать этот список, чтобы никто не порвал и новый не написал. То есть это такое было, это было сложно. Но, друзья, у нас была цель, мы хотели переехать, да, мы это сделали. Жалею ли я об этом, о том, что я переехал сюда, в Россию? Нет, я не жалею. Почему? Потому что я знаю, меня просто Господь вел этим путем. Для меня вот такой путь, каким бы он ни был, он такой. Вот, мои дети здесь выросли, я рад, что они эти практически 15 лет, они их прожили вот в нашем менталитете. Да, и я вижу, как они учатся, им нравится, и как получается у них, как это поощряется и так далее. Есть, безусловно, какие-то минусы и в учебе, наверное. Есть какие-то нюансы в том или ином учебном заведении, это тоже бесспорно. Не стройте себе таких представлений, знаете, на облаках замки хрустальные. Нет, будут свои проблемы, в зависимости от области, от людей, от множества разных причин. То есть вы буквально на каждом шагу можете или очень обрадоваться, потому что у вас будет, скажем, прекрасный губернатор, хорошая область, у вас будет замечательный человек, который, не знаю, вашим начальником будет, а может будет вонючка, и такой же вонючка мог быть и в Германии у вас, и здесь попадется. И вот понимаете, у вас просто на даже вот этом уровне у вас может быть разочарование. Разочарование, которое, знаете, некоторых выбивает это из колеи. И кто-то говорит: слушай, мы думали там от того сбежать, приехали, а здесь то же самое.
Похоже, это конец. Я больше не продержусь. Наверное, все крышка. Становится темнее в глазах. Я ничего не вижу. Не оставляй меня. Становится темно. Темно. Прощай, приятель. Пока. Идет сегодня мир в цифровизацию, идет туда. Вот кто-то хочет от этого сбежать. Здесь в России вы не приедете в глухую деревню. Здесь мир очень развитый, тоже цифровое, все, и тут все в интернете решается. Это как вы в мессенджере написали там «Привет», отправить, и вот тут же он получает «Привет», тебе пришло сообщение. Вот так же у нас происходят банковские переводы. И это семья, которая вот из Австрии, они нам сказали, что в Австрии такого нет. Мы думали, в России мы приедем, этого вообще еще не скоро будет. А здесь дальше ушли в этом, понимаете? Вот, поэтому лучше приедьте в гости, посмотрите, посоветуйтесь, поспрашивайте, поузнавайте. Просто вот самое главное, что нужно сделать, нужно вам приехать, посмотреть и узнать все. Может быть, для вас переезд не нужен. Просто не нужен, потому что ваше понимание, ваше мировоззрение, оно так сформировалось, что для вас в России будет неуютно. Может быть, вам стоит уехать куда-нибудь, не знаю, в глухую страну какую-нибудь. Я не знаю, где есть сегодня такое, где нет процессов цифровизации и глобализации. Оно все, по-моему, везде есть. Вот. И эти процессы глобализации, например, меня тоже не радуют. Они не радовали бы меня, если бы я и в Африке жил. Теперь хотел бы вам сказать, что вы найдете. Если вы, живя за границей, хотите обрести родину, вы ее обретете, вы ее найдете. Это будет. И если вы хотите свой домик с участком, может, с большим участком, это тоже можно найти. И без проблем. И пока нет высоких налогов, какие есть в той же Германии, например, нет каких-то странных налогов, скажем, если не сказать, что, ну, наверное, очень странных, я скажу так, ладно, уже не буду, все, обидятся опять, скажут, вот ты опять поливаешь грязью Германию, она, ну, там, это наша святая родина. Никто не трогает Германию, оно мне не нужно, оно мне надо. Я просто говорю, всегда этот канал вообще для тех, кто хочет переехать. Кто хочет переехать, кто собирается. И вот сейчас это видео конкретно для тех, кто, может быть, розовые очки одел и думает, ну вот в России точно я заживу, у меня будет все кучеряво, у меня будет шикарно. Хотелось бы вам сказать, что кучеряво жить, наверное, не получится. Вот кучеряво прям шикарно. Будут свои трудности. Цены и у нас выросли тоже высоко. У нас тоже свои трудности, свои проблемы. Все нравиться не может. То есть все равно в любой стране вы будете проживать. Вот люди ехали в Дубай и думали, ну самая прекрасная страна, посмотрите, какие прекрасные здания. Снимали там прекрасные клипы, красивые. И посмотрите, когда вот сейчас были обстрелы. Опять же, да, вот все оно вмиг меняется сегодня в мире. Поэтому вы должны учитывать и этот фактор, что приехав в Россию, а кто знает, может Европа начнет войну. Вот мы не знаем, да, или может не Европа, может вообще там это Япония, или кто знает. Мы не знаем. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Всякое может быть. И потом это может оказаться сюрпризом. Теперь, друзья, если вы ищете просто родину, вы хотите приехать к своему родному народу, свой менталитет, то вы это найдете. Конечно, люди сейчас тоже уже не с советским менталитетом. А не те цыгане теперь пошли, не те. Коня на золото меняют. Это тоже поменялось. Какая-то, может быть, будет перестройка. У кого-то, кто-то говорит, вообще все шикарно, вообще мне все нравится. А кто-то говорит, я первое время мне как-то не по себе, все такие хмурые ходят там, да, или неприветливые, или где-то грубость где-то встречают, да. А кто-то этого не замечает. Все мы очень разные. Поэтому я вот
хочу сказать, вы просто приедьте и посмотрите. Приедьте, чуть-чуть поживите. Не недельку в отеле, вы ничего не поймете. Ну, приедьте подольше. Это надо, это сложно. Да, я знаю, там отпуск получить на месяц в Германии вообще нереально, наверное. Но все-таки надо как-то приехать и, знаете, в простых условиях пожить, чтобы понять, что за жизнь здесь в России, чтобы потом не разочароваться. Некоторые делают следующим образом. Они оставляют себе немецкий паспорт, оставляют его, не отказываются на тот случай, что если не понравится, они смогут вернуться назад. Но я знаю, допустим, семью одну, они тоже, как бы, знаете, говорят, и здесь мы не нашли то, чего искали, и назад возвращаться смысла нет. Смысла нет, мы сейчас смотрим, там то же самое начинается. Понимаете, этого тоже не избежать. Поэтому мне хотелось бы, чтобы вы смотрели трезво, включите аналитическое мышление. И взвесьте не просто на бумаге сидеть, вот можно там рисовать, чертеж составить, план действий. Если это не получится, вот это сделаю, то сделаю. Нет, приедьте, посмотрите, попробуйте, да. Потому что вот кажется, вот где-то там в облаках оно всегда все кажется, о, да, я вот так сделаю, ой, и все, и вот эта радость такая, я сделаю то, другое, третье. Жизнь очень переменчива, особенно наша сегодня, да. Все может поменяться. Вы планируете свое дело открыть, кто его знает, что изменится, может быть, налоги поднимутся, может быть, вы эти налоги не потянете. Кто знает, как у вас будет с клиентами, да, то есть все меняется очень быстро. Наш мир, он весь такой сегодня. Поэтому, если вы ищете в России такую тихую гавань, где, ну, скажем, убежать от этого, от глобализации, цифровизации, от вот этого натиска, вот этой мировой системы какой-то, не знаю, как это все, у меня язык очень такой, знаете, менбельмес, менсапер, казахи говорят, да. Это с анекдота, кстати, я не знаю, как вам высказать, но я думаю, вы понимаете, что я имею в виду. То есть, если вам кажется, что вы в Россию приедете, здесь будет тихо, здесь будет спокойно, и не будет тех процессов, которые идут на Западе, то вы, точно не туда едете. Не туда собираетесь. Я вам серьезно говорю. Процессы глобализации здесь идут полным ходом, ребят. Вот. Что вам еще сказать? Кстати, витаминка гексавит. Очень полезно. Весной надо себя подкармливать. Иначе сил не будет. Вон, Катя приехала. Так что, друзья, все остальное, я думаю, вы найдете. То есть, если вы хотите просто приехать на родину, обрести этот мир душевный, найти свое место, скажем так, вы намотались за рубежом, вам надоел чужой менталитет, вам надоел чужой образ жизни, и вы согласны пожертвовать какими-то плюшками, какими-то плюсами, которые, у каждого есть свои какие-то, да, скажем, кто-то там зарплата может быть на порядок выше, да, и вы приедете, здесь, может быть, не найдете себе применения. А может быть, наоборот, у вас там зарплата, я знаю таких людей, которые там работали, зарабатывали, немного, скажем так, да. А здесь попали в очень хорошее место и нашли хорошую работу. Однозначно нельзя сказать, у каждого своя ситуация. Поэтому, если вы просто трезво к этому подойдете, я думаю, вы поймете, ехать мне в Россию или нет. Просто вот покой, радость для души, спокойствие, участок, на котором можно свободно шашлычить, можно позвать соседей, можно слушать громко музыку, можно поехать на озеро и порыбачить без ангельшайна, без этого документика, который где-то там лежит. А, кстати, он такой вот, по-моему, если не ошибаюсь, да. Я уже 100 лет его не видел. То есть вы, конечно же, да, можете это все найти, это все обрести. Если вы устали от того, то здесь вы отдохнете. То есть вот здесь в этом плане будет свобода. Но все люди едут по разным причинам. И как в начале ролика я сказал уже, если вы уезжаете от чего-то бежите, скорее всего, здесь вы тоже это найдете. Но если вы едете к чему-то, вы видите уже плюсы, которые вам нужны, которые вас заинтересовали. Вы приедете к этому, вы это найдете. Вы это найдете, и жизнь ваша здесь, в России, она будет в радости. В общем-то, наверное, на этом все, друзья. Я буду заниматься своими делами дальше.
завышенные ожидания оставьте где-нибудь на полочке. Они вам не нужны. Потому что на все в нашем мире смотреть надо реально. Это очень важно. Все, на этом все. Подписывайтесь на канал. Мы в Телеграме есть. И будем. Для тех будем, кто живет за рубежом, кто смотрит наш канал из-за рубежа, читает наши новости, следит за нашей жизнью повседневно, какие-то мелочи, какие-то моменты выкладываются в Телеграме. В Максе меня нет. На этом, друзья, все. Буду с вами прощаться. С вами был Влад, канал «Жить в России», переселенцы из Германии, которые живут в России практически 15 лет. Пока-пока.